Я продолжаю мучить Дурамакс. Ну, не знаю, кто из нас кого мучает. Я его или он меня, конечно. Короче, чтобы заменить масляный насос, он стоит вот здесь, под картером. Вот здесь. Вот тут, вот он. Вот он стоит. Нужно опустить поддон. Просто опустить на 2 сантиметра. Чтобы опустить поддон на 2 сантиметра, я снял все вот эти вот болты с этого поддона. Снял маленький поддон. И увидел тут сюрприз. Вот этот вот болт, он закручен изнутри, из вот этого колокола коробки. И здесь такой же болт есть, вот отсюда закручен с колокола коробки. Чтобы их открутить, чтобы опустить поддон, нужно снять коробку. Жесть вообще. Какой дебил придумал эту машину. Вообще, мы решили, короче, что потом, когда будем ставить, эти болты закручивать не будем. Ну, это жесть, конечно, вообще. Нужно убрать, снять коробку. Коробка весит, наверное, я не знаю, килограмм 300. Машина на подъемнике не поднимется. Вообще. Sì. Questa è otra persona, otro mecánico, mucho mejor que yo. Esto va a ser